Превышение скорости более чем на 60 км в час, обгон в запрещенном месте или и то, и другое одновременно. Нарушения, от которых страдает не только сам нарушитель. Поэтому это уже преступление, за которое теперь предусмотрено уголовное наказание. На примере нашей республики произошло в 2021 году 853 дорожно-транспортных происшествия по вине водителей, нарушивших правила обгона или скоростной режим, в которых погибло 182 человека и 1181 получили ранения. Из-за таких грубых нарушений погибли более половины людей от общего количества погибших в республике. Превышают скорость в Татарстане чаще, чем обгоняют в неположенных местах. 40% любителей быстрой езды попадаются повторно за несоблюдение скоростного режима, а каждый 10-й готов снова выехать на встречную полосу, там, где это нельзя. То есть ни штрафы, ни угроза жизни и здоровью их не останавливает. Законодатели решили, что тюремный срок должен убавить рецидивистов на дорогах. Уголовная ответственность наступает независимо от того, какое правонарушение совершено в последующем. Превышение скорости, либо выезд на полосу встречного движения. Максимальное наказание предусмотрено частью 1 рассматриваемой нормы. Лишение свободы до 2 лет, по части 2 лишение свободы до 3 лет. Уголовное наказание теперь предусматривается и на злостных неплательщиков алиментов, причем даже за частичную невыплату. Административный кодекс предусматривает обязательные работы до 150 часов, арест до 15 суток или штраф в размере 20 тысяч рублей за несоблюдение обязательств по уплате алиментов в течение 2 и более месяцев. Если же и это не подействовало, то наступает ответственность уголовная. Исправительные или принудительные работы на срок до 1 года, либо арест на срок до 3 месяцев, либо лишение свободы на срок до 1 года. При этом брать кредиты на уплату алиментов все же не стоит. Защитить от самих же себя призван новый закон, дающий право банкам отказывать в выдаче кредитов тем, у кого их уже немало, и тем, кто не сможет их погасить. В первую очередь это новшество направлено на борьбу с так называемыми кредитозависимыми людьми. Теперь им сложнее будет загонять себя же в долги, не только перед банками, но и перед микрофинансовыми организациями. Было заседание органов судебного сообщества, где как раз-таки обсуждался вопрос о таком большом, так скажем, кластере закредитованности населения, когда это грозит все-таки неким социальным, возможно, негативным явлением, потому как большая закредитованность, да, это и рост, может быть, дальнейшей преступности и так далее. С теми же, кто честно трудился и жил посредством, государственная казна готова поделиться безвозмездно. Не со всеми, правда, а с теми только, кто не меньше 30 лет проработал в сельской местности. Им теперь положена сельская надбавка в размере 25% от фиксированной выплаты к страховой пенсии. С 1 января этого года размер такой выплаты по старости составляет 6401 рубль 10 копеек. Плюс еще коэффициенты за возраст, место проживания, инвалидность и так далее. То есть стандартная сельская надбавка на сегодня 1600 рублей в месяц. Причем теперь не важно, где живет сельский пенсионер – в деревне или городе. Главное, вот 30 лет вот такой критерий, 30 и более лет такой вот критерий для тех граждан, которые работали на данной территории. Именно работали, не просто жили? Да, не просто жили, именно работали. Пенсионер Ильдус Файзулин живет в Зеленодольске в собственном доме. Несмотря на 70-летний возраст, не перестает трудиться и следит за тем, сколько электроэнергии использовал. Для этого сам записывал показания счетчика, теперь же от такой заботы освободился. Я постоянно работаю электроинструментом, то сваркой, то там, строгальный инструмент, то болгарка, все постоянно, смотрю, сколько вы потребляете электроэнергию. Когда вот этот счетчик поставили, думаю, хваль, вот это показания прямо в этом электросети, говорит. Вот из-за этого хотел уже поменять полностью. Только так называемые умные счетчики теперь будут устанавливать и в частном секторе, и в многоквартирных домах. Интеллектуальные приборы учета электроэнергии сами передают все данные, позволяют в онлайн-режиме следить за показаниями. Кроме того, есть функция мониторинга состояния электросети, то есть поставщик энергии может видеть уровень напряжения, частоту, были ли скачки или перебои в подаче электроэнергии. Согласно вступившему в силу федеральному закону номер 522, теперь ответственность за установку и замену приборов учета электроэнергии переложена на сетевые организации. Если потребитель подключен к нашим сетям, то в случае, если у его счетчика вышел срок поверки,
Если он сломался, если у него истек нормативный срок эксплуатации, то мы этот прибор учета сами поменяем потребителю. А для потребителя это бесплатно, это уже за наш счет. Хозяин может смотреть данные как на самом приборе, так и на сайте компании. А поставщик энергии также в онлайн-режиме без выезда на место сможет отключать электричество злостным неплательщикам. В плановом порядке в течение года будем эти приборы учета менять. То есть по этому поводу обращаться специально к нам не нужно. А если прибор учета вышел из строя, тогда можно обратиться. Потребители другого вида энергии, алкоголя, теперь должны внимательнее читать этикетки. По федеральному закону о виноградарстве и виноделии с 1 января в нашей стране вином можно называть только алкогольные напитки из винограда, а понятие «шампанское» можно использовать только для напитка, произведенного в России. Все остальное – игристое вино, а если не вино, то плодовая алкогольная продукция. Поехали. И раз. Молодец. Не только тратить, но и получать деньги смогут приверженцы здорового образа жизни. Появилась возможность претендовать на налоговый вычет при занятиях спортом. Максимальная сумма, которую можно будет вернуть за год занятий, составит 15 600 рублей. Как говорится, спорт – залог здоровья. Именно поэтому введение налогового вычета говорит о том, что государство признает пользу спорта и дает дополнительную мотивацию людей стремиться к совершенству, быть здоровыми и красивыми. Возврату подлежит 13% потраченные на фитнес-услуги суммы. Чтобы получить этот вычет на себя и несовершеннолетних детей, нужно иметь на руках копию договора на оказание услуг и чек, а место, куда ходим на занятия, должно быть включено в специальный перечень и соответствовать ряду критериев. На данный момент в такой перечень вошли 3836 организаций. А проверить, есть ли ваш фитнес-центр в списке, можно на сайте Минспорта. Безусловно, данное нововведение очень полезно, так как делает абонементы в фитнес-клуб более доступными и мотивирует еще большее количество людей заниматься спортом и фитнесом на постоянной основе, а не от случая к случаю. Заявить право на вычет можно будет с января следующего года за занятие спортом в этом году. Зуфар Давлетшин, Роман Безменов. 7 дней.